В первом тайме игра нам давалась, забили два гола ну, быстро. Неплохо играли, да, конечно, команда нефтяник имела момент, но мы удачно оборонялись. Дали им пару полумоментов, но они их не забили, хорошо закончили первый тайм. Второй тайм вроде начали неплохо, были моменты, неплохие моменты, но, к сожалению, вы видели у Бугая там проблема, что там икроножные судороги, молодой парень, хватает да, судороги, ну, скажем так, мне немножко непонятно. Плюс -фью, вы видите, тоже попросил замену. Сделали замены, к сожалению, у нас начали проблемы. Ребята начали сохранять счет, сильно прижались к своим воротам. Ну и проиграли верховую борьбу вверху. Ладно, там в первом моменте Циколи опытный игрок, хорошо играет головой, но во втором моменте невысокого роста футболист забил гол. Опять же, видите, проблема Собчука, которая имеет момент, но не может реализовать. Да. Были хорошие выходы в атаку, но, к сожалению, мы не смогли ими воспользоваться. Блазка, Кулу в царковь, да? Ну, насколько я знаю, знаете, церковь это сугубо личная, поэтому я не могу никого заставить. Кто хочет, тот пойдет. Он знает, когда ему надо пойти и зачем. А когда афишируются, и кричат это на телевидении, ну это уже неправильно. Это, знаете, как раньше на парад ходили? Кто хочет, церковь он пойдет, когда ему надо. Это то, что, что нам и косить Ну, нам с первой игры не везет, поэтому я думаю, вы заметили, что нам с первой игры не везет. Поэтому, к сожалению, мы в каждой игре, во всех играх мы имели достаточно моментов, но не можем их реализовать. Но объективно я понимаю, что это наш уровень футболистов на сегодня такой, к сожалению. Потому что мы видим национальные сборные, у нас нет нападающих. Все тренеры читая интервью, все тренеры премьер-лиги, первой лиги жалуются, нет нападающих. К сожалению, мы команда первой лиги, которая еще борется за выживание, у нас тоже нет нападающих. Какие претензии претендирую тут А кто он такой? Я пытаюсь. Почему он сегодня не играл? Потому что сегодня играл тот, кто -то сильнее. Тот, кто был сильнее на данный момент, тот сегодня был на поле. В не поле, бракувало бы Гончака. Задайте вопрос Гончаку. Гончак играющий тренер. Задайте ему этот вопрос. Он тренер. Можете иметь полное. Ну, скажите, что... А за Керчью что скажете? За из с Канады передаст там там канадских долларов. Виталий, да? Он давно уехал в Канаду. Скажите, пожалуйста, по э, системе, как вошел в игру все-таки Мазов? К нему вопросов больше всего, мне кажется, с вами. За тот период, который он провел на поле, к нему вопросов накопилось, и не только у вас. Как мы слышали по голосу. Но у меня вопросов не накопилось. Я посмотрю видео и тогда сделаю ему замечание. Сегодня, вы понимаете, так как вы болельщик, так и я больше я руководствовался эмоциями, поэтому я не могу оценить, право он был или не прав. Может, в той ситуации было правильно, где он находился? Он находился правильно, только мне показалось, что он не вошел в него. Ну, я посмотрю видео, может быть, я соглашусь с вами. Пока я не могу так быстро определить, потому что был на эмоциях, и не могу объективно оценить его действия. А в принципе, вы видите, Снежко выходит в составе, у нас идет игра, сразу начинается атакующая. Значит, будет Снежко выходить в составе. К сожалению, он получил четвертую карточку желтую, будет да, по поэтому, да, поэтому мы просто похвалим сегодня всю команду за самоотдачу. Это во-первых. Поблагодарим вас. Это максимально то, что мы можем сделать сегодня для вас и для команды. Спасибо, Спасибо мы старались, мы хотели, я думаю, вы видели, желание было огромное. Но? К сожалению, наша болезнь, не забиваем мячи, когда есть возможность, к сожалению. Так, вы видите, на последней минуте у Терехова был неплохой момент, к сожалению. Они забили, а мы не забили. К сожалению, так бывает, но посыпать голову пеплом мы не будем. Мы никто не посыпает. Вы видели когда-нибудь, чтобы я посыпал? Я с вами нормально общаюсь. У нас еще есть три игры. Мы можем играть, я думаю, ребята доказали. Команда «Нефтяник» занимает шестое место. Очень уверенно, вы видите, команда солидная, ровная играет. С «Десной» мы играли нормально. Два поражения, извините, у нас от полуфиналистов Кубка Украины, плюс одно поражение от лидера команд Первой Лиги. То есть, вот и пожалуйста, у нас четыре поражения. Может быть, игра с Полтавой, но все видели, когда команда уходила, все аплодировали. Вот и все, вот результат наших игр. Да? Двоим полуфиналистам команда, извините, дойти до полуфинала до Кубка Украины, это много стоит. Значит, есть какой-то уровень команды. У нас еще задание. Вы задоволены результатом сегодня? Конечно, мы задоволены. Зад... Да. Но как я могу быть задоволен, если мы выигрывали 2-0? Мы обязаны были выиграть эту игру. Обязаны были выиграть. К сожалению, футбол таков. Подлазка, сейчас Да. Уже мы успеем наступить Да, Спасибо, очень будем очень стараться. Хорошо. Спасибо вам, удачи всем. Приходите, будем рады. Последняя игра, приходите.